партнеры. Меня зовут Джамал. Я работаю в компании с октября месяца. Я вообще пришла за продукцией в эту компанию. Пропила соль Наюта 880 и получила очень хороший результат по хроническому бронхиту. В то время я сильно болела. У меня была, как говорится, сильный кашель, который не помогало традиционное наше лекарство. Какие результаты были? В общем, у меня сильная была очистка организма. Это очистка легких, где вхождение мокроты, не белой, не слизистой, а слизисто-гнойной, с прожилками крови, можно сказать. В течение месяца я получила очень хороший результат. Сейчас, в данное время, меня не беспокоит, я абсолютно здоровый человек. Второй результат у меня от применения наше прекрасное мыло Наюта. У меня был лимфоденит левого бедра. После применения мыла Наюта я его прилепляла к пробнике, и она у меня в размере намного уменьшилась. Тоже хороший результат.